Все, пришла зима. Стойте, даже не видно. Надо скоро Морозу письмо писать, да? Да, много снега, даже свет Как нет. будто опоздали с письмом. Я его уже написала, он уже готовый. Только, Скоро отправим. ага. Уже весь платок мокрый. И потом кошар. Здесь свет Кошар. есть. Волшебник. Да, резко наступил снег, да? А? Резко наступила зима и снег. Снегай. Снегурочка, посмотрите на меня. Ой, ну вот. Я чуть не упала.